Продолжаем выпуск. 1 человек погиб, 2 пострадали в результате несчастного случая в сельском поселении Псидах. Там вследствие утечки газа произошел взрыв. Все случилось поздно вечером. На месте происшествия проводится проверка. Лейла Гайсанова расскажет подробно. Это случилось после 10 часов вечера. Взрыв унес жизнь 28-летней Танзилы Султыговой. Он произошел так неожиданно, что даже предпринять какие-либо меры здесь просто не успели. В 22:30 поступило сообщение о том, что в сельском поселении по улице Фрунзе, Псидахи, произошел взрыв. На место прибытия пожарной расчеты спасателей по прибытии было установлено, что взрыв произошло в подвальном помещении в новостроящем доме. В результате взрыва пострадало 3 человека. Женщина скончалась уже после того, как была доставлена в Малгобекскую центральную больницу. Врачи боролись за ее жизнь несколько часов. Больная Султыгова Танзила Мехтиевна поступила с термическим ожогом пламени 100% площади, 3-4 степени ожоги. Состояние больной крайне тяжелое было. Она была переведена на аппарат искусственной вентиляции легких. Ей была начата инфузионная терапия и лечение ожогового шока. Через 4 часа мы боролись за ее жизнь. Через 4 часа больная скончалась. Как предполагают сотрудники МЧС, 13-летний Багаудин Даурбеков вместе с тетей хотел спуститься в подвал, где уже скопился газ. И как только они подошли к двери, он включил зажигалку, и произошел взрыв. Порога настало. Зажигалку. Пламя хотело. Сейчас мальчик в стабильно тяжелом состоянии, находится в отделении реанимации. Второй больной Даурбеков Багаудин Ришатович, он также поступил с ней вместе, ему 13 лет. Состояние больного тяжелое, он находится на аппарате искусственной вентиляции легких. Площадь ожога 60-65%, превалируют глубокие ожоги 3-4 степени. Сейчас мы боремся с ожоговым шоком с этим больным. Ведутся переговоры с московскими клиниками, ожоговыми центрами по поводу перевода больного после купирования ожогового шока в специализированные отделения. Еще один пострадавший отделался легкими ушибами. Его врачи сразу отпустили домой. Причина произошедшего взрыва пока неизвестна. Линия проложена в 1986 году, считается относительно новой, и техническое диагностирование труб компания «Газпром Межрегионгаз Назрань» провела в январе этого года. Но кто и каким образом подключен к линии, они, видимо, не проверяли. Даже после того, как трубу откопали и отсоединили, газ все еще сочится. И пока неизвестно, по какой причине это происходит. Обрезали от магистральной линии, но все равно туда, в эту трубу, который ввод, туда поступает газ. И найти мы не можем. Со слов газовиков, у семьи не было необходимой документации и договора на техническое обслуживание, а подведенный к центральной линии газопровод не имеет к ним отношения. По их предварительной версии, это хлопок газовоздушной смеси. В настоящий момент проведено обследование места происшествия, установлены предварительные причины. По нашим данным, утечка произошла на подземном переходе к данному абоненту. Переход был построен с нарушением требований безопасности самостоятельно. Точное место утечки будет установлено после завершения земляных работ. Это не первый случай за этот год, когда из-за неосторожности и невнимательности жителей происходят несчастные случаи. Уже 3-й раз за последние 1,5 года. Для нашей республики это слишком часто. Связано это с тем, что люди самостоятельно обустраивают сети газораспределения, потребления без согласования с газораспределительной организацией, без каких-либо соблюдений требований безопасности. «Газпром Межрегионгаз» и сотрудники МЧС создали комиссии, которые будут вести расследование, но уже после окончания 3-дневного траура. Лейла Гайсанова, Сурхо Кусиев, Новости 24.